Здравствуйте, друзья голубеводы. Ну вот у нас такой сегодня сильный ветер, только что прошел ливень. Вот все мокрое. Вот мои голуби. А вон бичонок белый. И вот эти вот летчики остались. Потом сегодня тоже или завтра выложу видео, где я покажу, каких я новых бакинцев привез. То есть сейчас я попробую поднять вот этого муренького, вот эту вот голубочку и бичонка. То есть 3 штуки. Пойдут или не пойдут. Потому что эта голубка линяет, у нее там полкрыла нету. А этого голубя вчера ударил или соколенок, или ястребенок. Там у него проблема с крылом. Но этот белый не летает. Ну, павлина, ясно дело, гонять никто не будет. Смотрим. Ну, вон они пошли. Вон она, голубка. Молодая, вон бичонок. Ветер очень сильный, прям безумный ветер. Поэтому я даже не знаю, видите вы на камеру или нет. Так. Вон она, голубочка идет. Вон он, бичонок. Я не знаю, я снимаю вот так наугад, потому что солнце вышло. Очень ярко. Вон она, голубочка пошла. Вот она, видите? Белокрылая, которая. А вот он, бичонок, садится. Давай, давай, садись, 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 садись. Ну, вот такой вот небольшой полетик. Потому что жарко очень. И ветер очень сильный, прям безумный. А тот пошел летать вот туда вроде. Вон он. Так, ну вот они еще раз сорвались. Уже где-то в районе минуты они летают. Я пока сюда поднялся. Ну вон он, бичонок идет. А вот она, эта голубочка. Даже не знаю, видите вы или нет. Вон они, вот они, вот они. Вот они. Вот они, вот они. На солнце, наверное, ни черта не видно. Сейчас я перейду. Ну вот они уже садятся. Пока перешел. Потому что ветер просто безумный. А вот он, бичонок идет. Вот, вот он, вот он. Вот так вот. Ну, спасибо за просмотр, кто меня давно смотрит. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Пока полета мало. Сейчас начнется уже прохладные деньки, будут полеты. Вчера полетали в районе 15 минут. Вчера ветер послабее был. И они повисели хорошо. А сейчас очень сильный ветер. Поэтому вот так вот. Сегодня или завтра будет видео, каких я новых бакинцев привез. Вот так вот. Спасибо за просмотр. Всем пока, ребята.